Сергей Викторович. Сегодня вы в пролуках, снова на 9 травня. Как для вас прошел сегодняшний день? Ну, сегодняшний день начался рано очень, 8 часов утра. Я, как всегда, когда приезжаю, всегда вот пройду полчасика, покажу, покажу, по городу, посмотрю, что сделано. Самый, ну, конечно, есть вопросы. Мне всегда жалко того труда, который я делаю, и, соответственно, когда он Никому не нужен. Ну, сегодня там посмотрел цветочки вождественского собора, храма там они не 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 пол, не, пропол, не, пропол, не, пропол, не их. Ну, это мы обсудим сегодня. Надеюсь, что что-то будет сделано. Конечно, э -э, в той ситуации, которая происходит сейчас на Украине, ну, понятно, что сложно. Не финансирования ничего нету, но надеюсь, что будет все хорошо. Потом дальше мы встретились это самое с ветеранами очень хорошая была такая, вы знаете, вот всегда, почему я приезжаю, наверное, потому что всегда встреча с ними, это встречаясь с людьми, которые вот чистые, сами по себе, они чистые, взгляд их, они в вот, глаза горят, они очень благодарные люди, и, соответственно, вот ради того, чтобы хоть раз в год увидеть глаза, надо ездить, приезжать. Все ждали моего приезда. Все думали, вот приедет он, не приедет он, вот такая обстановка. Да нет, ну, одно, вы знаете, вот чего мне не хватало, вот, наверное, последние там полтора-два месяца, это приучам. Вот, вы знаете, их неблагодарности и их любви. Я люблю приучам, я люблю пилуки, я буду делать то, что вот наметил. Ну, понятно, что из-за тех событий, которые происходят, они сейчас, это понимаю, они вот буквально скоро они все устаканятся. И будет все как было раньше. Мы продолжим работу. Идей мы сегодня вот с Дмитрием Васильевичем Барышем обсуждали эти темы все. Вот с там замами. Вот у людей горят глаза. Они хотят вот что-то изменить, они хотят работать для города. Мне меня как-то, вы знаете, вот это вот понравилось то, что есть не стремление э, для создать, что-то сделать для нового, для города. И самое главное, что у них вот где-то наши вот, э, мысли, наши идеи, они совпадают. И я вижу, что, что вот, э, как-то ситуация в городе она может измениться, и она, наверное, изменится. И, соответственно, я буду, приложу все силы для того, чтобы надо будет помощь оказать, я помощь там, э, Дмитрию Васильевичу и всем другим, если надо будет каким-то мероприятиям в городе. Арку будем делать в этом году обязательно. Ну и, соответственно, отделка и реконструкция улицы, улицы нашего земляка, посещественного громадина Юра Коптева. То же самое в этом году, она должна начаться, она будет заканчиваться в следующем году. В этом году, в сентябре, мы опять же, по договоренности с Дмитрием Васильевичем, мы начинаем опять, возобновляем конкурс Яковченко. Он, ну, он просто-напросто был прекращен по техническим причинам. Это самое, но в этом году мы опять его, потому что для того, чтобы его провести в марте месяце, март-апрель, апреля это самое, его надо в сентябре уже начинать раскручивать. Будем конкурс ковченко раскручивать договорились о том, что, и вот самое приятное было, то, что вот город начинает сотрудничать с районом. Вот они уже прорабатывали тут вопрос, то, что будет рынок выходного дня, куда будут со всего района будут привезены там продукты, и где будет район торговать. Продумали вопрос по, интересно, то же самое, по людям, которые малоимущим, по открытию эконом-магазина, где будет именно для них, там, каким-то, наверное, талоном, каким-то удостоверением, продукты питания, которые цена будет ниже вы знаете, вот что нравится, то что э, люди думают на перспективу, э, люди думают о прилучанах. А когда думают о прилучанах, всегда это вот было для меня. Э, я, я всегда воспринимал это, это как, как победу какую-то, потому что мэр, глава администрации, они в первую очередь должны думать о людях. И я послушал, и на самом-то деле, вот вы знаете, вот меняется ситуация-то. Меняется ситуация она кардинально, меняется ситуация в том, что люди начали думать. Вот они и раньше думали это самое как-то, ну это как-то без меня. А здесь они меня подключают в это самый процесс, заставляют, у вас есть какие-то идеи, да, есть. Плюс ко всему, вот, сегодня обсуждался вопрос, то уже самое, э, общественная такая палата, куда входят там юристы, куда входят там это самое, артисты, куда входят там э, ну, промышленники, все, они садятся вместе, есть идея, они обсуждают, они обсуждают, как эту идею это самое, изложить как ее сделать, как ее воплотить. Вопрос сегодня обсуждался по городскому дому культуры. Там есть вопросы, там нету денег, там валится, там фасады, все остальное. То же самое поступило в предложение. Я говорю, ну я могу, например, там давать с Франка, они приедут, там дадут там четыре концерта бесплатных. Ну, они не возьмут денег-то. Ну, а вы говорю, тогда возьмите там по каким-то по 5-10 гривен, там, сколько там можно билеты продать, чтобы пришли прилучания, только, соответственно, рекламу сделать, придут прилучания, заплатят деньги, посмотрят, получат удовольствие, но деньги это останутся в ГДК, которые можно будет потом использовать. Например, купить те же самые батуты, которые потом через месяц они принесут прибыль, это самое и будут приносить потом прибыль. Надо сейчас включать мозги и самим совсем разбираться, совсем руководить навести порядок, взять метлу, навести порядок, это самое. Соответственно, думать о перспективе, думать о тех, если у нас, например, талантливые дети, они имеют куда пойти, про это сами музыкальная школа там и школа МСС. Э, школа МСС. есть куда пойти, где себя это сам как-то реализовать. А вот 18-20. ну им некуда пойти. Это самое. Здесь надо брать их, заинтересовывать, вести и говорить, что вот надо вот этим заниматься. Вот это понравится. Ну, надо заниматься. И приятно то, что, что и в городе, это самое, что в районе, глаза горят, они хотят этого, они за этим наблюдают, они хотят это воплощать, это я так понимаю, что они это будут делать. -то. Вот то, что я хотел в течение последних семи лет, вот и, в принципе сейчас это можно все. Конечно, если вот никто не сломает ситуацию, никто не сделает так, что это самое, эти люди, которые вот сейчас вот они у власти это самое, бросят все, плюнут на эту ситуацию. Ну, как говорят, хребет сломает им кто-то вот своими подходами, потому что, например, уже все прекрасно понимают, что я знаю, что там у Дмитрия Васильевича на сессии не все гладко проходит. Там есть там выступают там, старые депутаты, которые это самое вот хотят показать свою значимость. Многие депутаты, например, не приходят на сессию, им неинтересно. На секундочку, уважаемые депутаты, это представители, привычан в этом самом городской ради, да? Что значит не приходят на сессию? Что значит, им не им, им не хочется приходить на свою работу? И меня это было удивительно, это самое. Я вот послушал, как, как говорят, что там 13 депутатов не было. Как-то, подождите, ответьте-то прилучанам, то почему вы не ходите? Вот так вот и, наверное, надо это самое, эту тему обсудить. На, я буду прошу Дмитрия Васильевича, чтобы он обсудил на сессии, потому что не пришел раз. Не пришел два, ну иди ты сам-то, ну положи свой этому, депутатский мандат и иди занимайся своими делами-то, которые тебе важнее. А если ты пришел от народа, от людей, прилучан, пришел это самое на сессию, пришел решать вопросы, так их решай, пожалуйста. Что же это самое как-то непонятная ситуация? Ну и, соответственно, люди, те, которые раньше занимались с Юрием Владимировичем, они как-то пытаются, опять же, показать свою значимость процесса. процессе-то. Не надо там показывать, что они есть. -то. Надо наоборот за рукава закатать и в бой идти-то. Надо сейчас в Прилуке, это самый город, надо для города работать-то. Я хотел поблагодарить Татьяну Михайловну, своего оппонента в депутатском корпусе, о то, что она меня вспоминает постоянно, а там московский гость, там, или как-то еще, ну, как-то она не может меня, одна-единственная, не может меня принять и сказать, что вот житель города, все-таки же я э, почетный гражданин города Прилук, я себя считаю прилучанином. Но Прилуки, это самое, мне понравилось. Ну, вот просто на сегодняшний день тихий. Шикарнейшие города это самое, как у нас был, так и есть. Живет своей жизнью, Независимо от той ситуации, которая вокруг, это самое. Все тихо, все хорошо, э -э все улыбаются. Типа э -э эти самые ветераны э счастливы с жизнью. Только что проезжал, когда ехал к вам, посмотрел на площади. Весна началась, девчонки все в коротких юбочках, юбчонках это самое. А это первый показатель жизни в городе-то. Это самое. Все довольны, все счастливы, все вышли гулять, это самое. Отмечают праздник. Так, да, от, конечно, чуть-чуть есть вопросы какие-то, но вот всё равно э-э всё, что можно было сделать без денег, было сделано. я памятаю, ви э років тому на 1 вересня на центральній площі міста говорили, що будете сприяти будівництву першої гімназії. От як раз було за два місяці до виборів до Верховної Ради, присутствовал там Рутковський, это само Беркут. Это, самое, это было мое последнее выступление, потом наступила э, тишина в эфире. Э, все, что касается меня, было запрещено. Ну, понятно, что так. не нужно это самое. Не нужно было. Но тогда я попросил одного. Я обратился тогда к Крутковскому и Николаю Николаевичу, и сказал, давай, вот первая школа. Да? Но это я понимал тогда, что это долгострой раз то не было деньги, и эти деньги это самое, надо было где-то брать, -то, а их не давали. Вот сейчас вот на сегодняшний день, вот после того уже вот в сентябре будет два года, ничего не изменилось ситуация. А я предлагал одно, говорю, Николай Николаевич, давай, я материалы, а ты это самое оплатишь работу. И пускай это вот ну, как-то с это самое, хозяйственным методом, это самое, школу, мы это сама школу мы эту построим. Ну, он тогда сказал, что ну, давайте, ну, это все и осталось, будем так говорить, в перспективе. Я и на сегодняшний день предлагаю, но то же самое мы с Дмитрием Васильевичем говорили на эту тему. Я вопрос задал. Пускай обдумают, как это все будет выглядеть, да. И, соответственно, вот как-то мы это дело начнем развивать. Потому что, во-первых, что это надо сделать. А во-вторых, что она, когда делаешь собственными руками, она дороже встает Плюс ко всему, вот у нас было плодотворное самое вот общение с Барышем Дмитрием Васильевичем. Мы даже обсудили. Вопрос по жилью: есть недострои, которые вот в ближайшее время возможно их каким-то образом. Опять же, это должна быть работа, должна быть работа над этой, над этой проблемой. Я думаю, что через месяц там уже что-то появится в, в виде того, что как можно будет там уже организовать бесплатное, не бесплатное жилье, строительство жилья в городе. Но ну, это можно будет строить. Ну, по крайней мере те дома, которые сейчас недостроены, можно достроить и жилье раздать нуждающимся. Ну, не нуждающим, а очередникам там и кто там есть. Я доволен своим приездом сегодня, потому что вот за еще нет 12-24 часа, пока я приехал, но столько вопросов мы рассмотрели. У нас это самое, столько идей, только осталось это самоплощать. Ну, сказал и городу, и району, что я готов это самое, общаться, готов помогать, готов помогать в решении этих вопросов. А вот мы тоже по тему милиции обсуждали. Весь персонал практически, тот, который служил самое, в милиции, он был прилудский, прилучане, или из прилудского района. То бишь, это самые люди, которые служили в милиции, они находили, они, во-первых, и общение было это само, с прилучанами совершенно другое. И плюс ко всему, они охраняли порядок в городе. Они знали всех прилучан, они знали посторонних прилучан. Так что вот я вот призываю э, прилучан, тех, кто им имеет желание. Надо помочь э, городской милиции, надо увеличить количество э, само, э, служащих от 60 до э, хотя бы как было, до месяц четыре назад до 180 и, соответственно, занялся, вплотную занялся обеспечением порядка и защитой прилучан. В заключение, наверное, надо сказать, я хотел бы пожелать всем без исключения здоровья, счастья и всего самого лучшего. Дай Бог, чтобы у вас все сложилось, дай Бог, чтобы, вы все, все, что наметили, что у вас произошло, и чтобы наш город, как я всегда говорил, э был очень большим, а Киев был приместим окраины Волк. Спасибо всем. До свидания.